Вы смотрите Кунсткамеру. Это пятерка самых ярких видеоклипов за неделю. Кто не знает кубинские сигары? Я как-то прочитал у Фрейда про фаллический символ, так вот с тех пор в сигары не курю. Но не везде еще знают об этом учении. Убежден, если бы на Кубе рассказали и объяснили, то не пошли бы там на побитие мирового рекорда в книге Гиннеса. Представляете, 90 килограммов табака, сигара длиной в 70 метров. Непонятно, с какого конца ее раскуривать. Да и как фаллический символ эта вещь, мне кажется, совершенно бесполезна. В китайском зоопарке родились медвежата. А мать медведица их признавать не хочет. Ну не знаю, почему она так себя ведет может быть зачало не по любви вокруг сотрудницы переполненные материнскими чувствами поскольку власти в китае больше одного ребенка не позволяют и вот со слезами на глазах одна рассказывает как младенцев соской кормили и посмотрите какие звери растут смешнее пупса белее снега кулинария порой поднимается до искусства а художник иногда работает в съедобном жанре мы помним эти работы. Диван из шоколада, скульптура Барака Обамы из сыра, а тут королевская свадьба. Решили сделать расписную пиццу. Щечки из моцареллы, волосы из черных маслин, жемчуга из кукурузы, свадебный букет из болгарских перцев. И ведь кому-то эта красота достанется. И что с ней делать? Придется ножом, прямо по лицу и зубами зубами. Одну английскую авиакомпанию в разных странах просто замучили вопросами про королевскую свадьбу. Появилась мысль найти дублеров, людей, похожих на молодоженов, женихов, летчиков одели в военную форму, невест в подвенечное платье. Порой, посмотрите, копия не уступает оригиналу. Победители конкурса мечтают сделать из своей внешности профессию, как двойники Сталина. В калифорнийском городке Энсинитас произошло чудо. Под шоссейной эстакадой на стене за одну ночь появилась Мадонна, богоматерь из мозаики и стекла, и, что характерно, стоит на доске для серфинга сбоку надпись «Спасите наш океан». Полиция в горсовет там говорят «Не знаем». Разрешения не давали. Ну, значит, надо удалять, ломать, сдирать. За красоту вступились граждане. По их просьбе власти дали Три месяца. В Инсинитасе есть ботанический сад Кваиль, театр Ля Палома и храм индийского движения Общества самореализации. Мадонна серфинга вполне могла бы стать четвертой достопримечательностью. Вы смотрели «Кунсткамеру». Это пятерка самых ярких видеоклипов за неделю.